Пережив 7 лет назад операцию по пересадке сердца, Меган стала матерью прекрасной девочки. Супруг на радостях сделал фотографию женщины с малышкой и подписал, что сердце жены, несмотря на роды, хорошо работает. Он и не думал, что по иронии судьбы, спустя каких-то 8 часов ее не станет. Будучи 15-летней девочкой, Меган из-за вирусной инфекции заболела миокардитом, при котором воспалилась сердечная мышца. На ее счастье, 7 лет назад ей сделали пересадку донорского сердца, и она смогла обрести новую жизнь. «Бесконечно благодарна за этот подарок судьбе», написала женщина на своей страничке в социальных сетях. Спустя год после операции она связала себя узами брака с музыкантом Натаном. Год назад супруги узнали о беременности. И врачи говорили о больших шансах остаться в добром здравии после родов, хотя существовал риск из-за донорского сердца. В итоге у 31-летней женщины в конце июня появилась на свет девочка Элли. Супруг поделился этим радостным событием в социальных сетях, разместив фотоснимок жены с дочкой и подписав его «С днем рождения, Элли». Меган хорошо справилась и чувствует себя прекрасно. Сердце не подвело, и малышка родилась быстро и без осложнений. «Я самый счастливый на земле мужчина. Такая счастливая семья, малышка просто красавица», говорил руководитель музыкальной группы Натана Джон Уилсон. Но счастье оказалось слишком коротким. Неожиданно у роженицы начались осложнения, и спустя 8 часов после появления малышки на свет ее мама закрыла глаза навсегда. Хотя врачи не могут сказать, что именно стало причиной остановки сердца, но согласно данным Американской кардиологической ассоциации, у женщин, которые перенесли трансплантацию сердца, не исключены побочные эффекты и осложнения из-за беременности. Душа Натана после смерти Меган опустошена, сделал запись Джон на созданной им странице по сбору пожертвований для семьи. Просто нет слов. Наверное, остается только молча скорбеть. Чуть позже в интервью руководитель музыкальной группы сказал: «Естественно, рождение Элли стало замечательным событием, и сердце Натана согрето радостью о появлении дочери. Но его счастье омрачает утрата любимой супруги. После смерти Меган Натану была оказана неимоверная поддержка со стороны друзей и близких, которые не только поддерживали его разговорами, но и помогали с ребенком, по дому и другим делами, на которые у него просто не было сил из-за трагедии». Всего за одни сутки на странице пожертвований появилось более 330 тысяч долларов, и меньше чем через полгода сумма достигла 425 тысяч долларов. Еще при жизни Меган стала поддерживать донорство органов и даже сказала в интервью: «Раньше я не задумывалась, насколько важны бывают донорские органы, пока не почувствовала это на себе. Это действительно спасает жизни людей. Донорское сердце спасло мою жизнь. Это как заново родиться». Женщина при жизни подписала документы, чтобы в случае ее смерти органы были использованы для донорских целей. После случившегося оказалось, что она смогла стать донором еще 50 людям. И теперь отважную женщину будут помнить не только супруг с дочерью, но и 50 человек, жизни которых были спасены благодаря Меган.